Наступила золотая осінь, время жатвы собирать плоды. Будет день, когда Господь нас спросит, что посеял в этой жизни ты? Много ли плодов созревших ты принес с собой на брачный пир? Добрые ли сеял среди грешных? Многим ли дарил любовь и мир? Есть законы сеяния и жатвы. Что посеял, в будущем пожнешь. Сеешь зло, не ожидай добра ты, по плодам и жатву узнаешь. Во Христе лишь добрые рождают, плевели произвращают зло, осенью плодов все ожидают, но напавших листьев намело. Вот Бог нас наделил дарами веры, всюду Его зрелые плоды. Отче, помоги нам, что без меры мы трудиться на полях могли. Вот уж побелела Божья нива, сам Господь придет ее пожать. Восклоните головы счастливо, чтоб Христа победного встречать. Пока длится время благодати в ожидании пришествия Христа, ободрите все, сестры, братья, исполняется заветная мечта. Бог грядет, об этом все вещает, и луна кровавая, и мир, тот, который Бога отвергает, возводя безнравственный кумир. Бог грядет, о христиане, верьте, избавление уже идет. Мир греха и зла на грани смерти, к жизни вечной направляйте свой полет. Посмотрите, как природа плачет, здесь и там стихия грозный век, а у нас сейчас одна задача, чтоб услышал Бога человек. Бей в набат, страдающие племя, с нами Бог, вся сила у Него. Приближается Христово время, ждет невеста восхищения своего. Аминь.